И всем привет, с вами снова мы. И сегодня мы вам покажем Лего Hero Factory. В этот набор входит три попрыгунчика, один мини-робот и вот сама такая машина. Набор, артикуль этого набора 44015. И поехали. Так, вот они, они прыгунчики, а их основа составляет такая резиновая часть. Они разного Есть цвета. Пластик такой. И вот можно, чтобы они запускались, вот так вот делать. И они далеко так и высоко улетают. Да. А потом и у нас идет машина. Сюда входит ядро, пушка, подставка. Вот здесь вот такой мини-значок. Хиро спря... спрятан. Так вот, задний щит. Который двигается. Да. Потом что тут бензопила? Которая крепится на ногу. Да. Потом дальше перейдем. Вот здесь у нас крыша такая. Она поднимается. Да. И кабина. опускается. И непосредственно перейдем к человечку. Так, Человечка а... у нас а, а, такой желтый красный а, нет желто такой черноватый да. зовут этого человечка Эво а, в коллекции 14-го года решили сделать мини фигурки и они гораздо лучше чем прошлые потому что их можно в принципе в разные части так здесь у нас вот а, специальные пульт управления. Да, пульт управления значок героя пропуск тут вот на пропуске написана такая тоже буковка хироу. пропускают его там вот шлем тоже снимается, кстати, бронька снимается. У него там под шлемом обычная красная голова. Ну сейчас в принципе вам мы покажем, все по инструкции. Затем у нас вот идет вот инструкция, раз, да. рисуночек. Ну, как как, она, как она, в него играть? Да. Вот вот затем мини-комикс. Да. Такой небольшой, но правда он тоже особо ничего не написано. Затем um. у нас идет сама сборка. Тут показано, что нельзя смешивать детальки. Вот как собираются эти прыгуны. И вот как собирается человечек. Состав... Один шлем, одна простая красная голова, бронь с со значком. Э, со значком, значком героя. Затем у нас а, как будто, ну, как от скелета, туловище. и две, и две руки, и две ноги желтых. А, ну, дальше сама непосредственная инструкция идет. Также а, еще в конце а, каждой инструкции а, есть вот такой вот рисунок, как он должен выглядеть. Вот. Здесь вот сколько всего деталей должно быть всяких разных форм. Потом идет опять же мини-комикс, то, что продолжение там после сборки. В вот. следующей части это то, что можно объединять всякие разные а, машины. Вот такие, такие. По-разному можно два человечка, можно одного сажать. Вот. И тут вот то, что в принципе составное, то, что вот тут есть. А, какие продаются вот наши машины, остальные. Вот все эти машины. И конец такой Уин выиграл, собрал Красавчик. Да. Молодец, что купил. Подписывайтесь, Подписывайтесь на, на наш канал, ставьте лайки, рекомендуйте друзьям. Всем удачи, всем пока.